Марія, все більше і більше ти долучаєш нано свою старшу доньку до моди. Нано тобі все це до вподоби. Я не очень люблю всяку цю модну тузовку. не люблю для журналу фотографуватися, Но якщо мама попросила, то. конечно, сделаю. У нас совершенно пока что разные взгляды на моду. Я сегодня уговорила надеть более или менее элегантные ботинки, потому что готовились совсем гранжевые. Вот. Но я это уважаю. У нее свой стиль, и это единственный человек, кстати, который может критиковать мой. Как ты критикуешь маму за зовнешний выгляд? Что тебе не подобает? Ну, например, если она одевает какую-то вещь черную, с зеленым пальто или с желтым. Да, или с желтым. Но это некрасиво для меня. Маша, ты тоже себе пробовала у дизайне. И как это не дивно, само у дизайне капелюхи. Я не претендую на дизайнера, Катюш, честно тебе скажу. Я моментально решила, что если делать серию, то я буду все деньги отдавать на благотворительность. Поэтому ни о каких моих замашках дизайнера быть не может. Они успешно продаются. И вот мы уже такие, видишь, красивые. Нана, на, тебе круто. Ты правда похожа на Чегевару в таком виде. Ты не что Вона знялася у серіалі, зіграла вагітно. Черговий раз всі почали приписувати тобі вже третю поспіль вагітність. Ти не думала, що можна народити ще одну дитину ось так швидко після народження Олександра. Після Санечки – ні. Чесно кажучи, я ж тобі во завдяюсь на всю Україну. Uh, мені не дуже та і можна. У мене була тяжола беременність і тяжолої роди. І мені кілька років сказали. рекомендовали об этом не задумываться но судя по тому как в мою жизнь пришли двое этих я не, ни от чего не зарекаюсь